Девчонки, смотрите, собака за столом со всеми. Сколько народу! Санта-Лучия. Потому что все на море находятся. Мало народу вообще-то. Espero que con esta música. Девчонки, Санта Лучия, Дольче Вита, Итальяна Падувана. Dolce Vita Italiana Padovana. Где Джован? Non c'è posto? Che bellina. Bella tuta nera. Andiamo là! Ma non c'è posto proprio! Fortuna che è arrivata! No, no, le guardo! No, no, per fortuna che è arrivata! Ой, сколько народу здесь! А мы как дураки сидели в Баисато! Все, оказывается, здесь тусуются! Санта Лучия, Дольче Вита, Итальяна. Чао. Ci vediamo là? C'è posta? Che bella vita italiana. Посмотрите, какая красота. Люиджо. Си, си, си. Сколько стоит? Джака 239, панталоны 155. Видите, какие фенди повесили красивый купальник и какой-то такой из органзы тренч или рубашка, не могу понять. А, я думаю, это такой секси купальник, а это, оказывается, просто поясочек, такой ремешочек. Io faccio blogger, faccio per russi. Quando trovi un uomo, dici qua mi devi regalare queste cose qua. Non c'è più così uomini. No, no, ci sono, ci sono. Magari. No, ma basta. Adesso. E c'è il problema, è che stai trovando quello giusto. E dove c'è questi uomini? C'è, c'è, c'è. Sì? C'è, c'è. C'è.
девчонки, это такой колхоз Максмара в Падово. Я бы и бесплатно не взяла. Я говорю моей подруге, Кости, а Кости колоры странные, метанные Кости. Мама мия, quanto brutto. Solo questa capota carino, però colore di viola tremenda. А, qua carini, vedi? Здесь немножко получше. Questo abito di jeans. Questa che cosa? Pantaloni con corto maglia. Da dietro tutta per... Secondo me meglio mia Zara. Девчонки, добрый вечер. Смотрите, сидим, ждем паркетжи. Нету паркинг, нету места. Паркинга нету. Так и просидим, наверное, полчаса. Закончатся аперитивы. Адеса али ундичи, али дечи? Али ундичи, веру финна ундичи посиама. До 11 можем быть. Девчонки, закончилось все. Сегодня сделала яблочную диету. Только яблоко, только яблоко. Асина. Веранда, ресторан. Вот пришли мы на паркинг. Потеряла Джованну. Где машина? Уже 11, все бегут по машинам, боятся штраф. Пятницу вечером, Падова!